подливка из сушеных грибов в сметане нам понадобится сушеные грибы порезанные уже очень тонко при сушке э, стакан воды соль мука две ложки столовые сметана 200-300 грамм э, морковь петрушка маленькая луковичка лавровый листок и перец черный горошком. Заливаем э, грибы водой. Нарезаем лук очень мелко. Вот пока мы нарезаем лук, морковь, надо их прожарить, протушить. Э, за это время грибы э, должны стоять в воде. Они а отмокнуть станут немножко мягче потом наливаем оливкового масла в кастрюльку и обжариваем лук и морковь протушиваем их не нужно жарить до золотистого цвета просто немножко протушить посолить минут 4-5 и сейчас шумовкой Выбираем грибы из воды, где они э, мочились. И добавляем в лук и морковь. И вот так вместе их э, тушим. Можно накрыть крышкой, так лучше протушиться. Где-то минут 5. 5-7 минут. Потом эту воду, где они, э, где грибы были намоченные, мы через си ситочку выливаем в кастрюлю и сюда также э, нужно бросить один зубок чеснока и вылить воды два стакана, бросаем перец черный горошком и лавровый листок. Это все оставляем э, провариться. Где-то минут 15. За это время э, муку смешиваем из э, сметаной. Взбиваем хорошо вилкой, чтобы не было комочков. Сюда я, я также даю вот этой воды, где варятся грибы, хорошо перемешиваю, потому что сметана с мукой встает очень густой. И вот так выливаем все в подливку, при этом помешивая вилкой. И с этой минуты почти постоянно нужно помешивать. Так, минут. 10, наверное. Потому что мука может э, плясать ко дну. Подливка немножко загуснет, так как вам нравится. Добавляем петрушку свеженарезанную. И подливка готовая к картошке. Приятного аппетита!